Итак, столкнулся с проблемкой, то что на моем Ланосе скрипит руль. Сейчас почему-то нормально. Но разберу, посмотрю, что там. Погнали разбирать. Выкручиваем здесь болт и снизу болты. Затем, после того, как открутил 2 болта спереди и 3 болта снизу, я снял просто-напросто верхний пластик и нижний снял вниз. Единственное, нужно оттопырить, где замок немножко, ибо он мешает. И сейчас смотрим, что же здесь может скрипеть. Заводим, запускаем двигатель, крутим рулем, возможно, даже придется проехаться по улице. Так нормально, не скрипит почему-то, странно, но когда едешь, скрипит. Погнали проедемся. Итак, трогаем. Почему-то не скрипит сейчас. Нормально. Как-то странно получается, друзья. Буквально вот я ездил, все скрипело ужасно, дико, но когда я начал это делать и начал рулевать стоя на месте, то скрипы пропали, и снял пластик на рулевой колонке это, и все равно скрипов нет. Также думал, когда буду ехать, они появятся, возможно, но все равно их не было. Сейчас не знаю, что есть вариант не собирать пластик на рулевой колонке, а просто пойти-напросто взять ВДшку и кое-куда там пшикнуть. Ну и затем вечером я поеду в город, ну и соответственно уже будет более ясно. Если я поеду туда и обратно и скрипеть ничего не будет, значит проблема решена. Погнали, задуем ВДшкой. Ну, в общем, вот такая вот фиговина, не ВДХ, конечно, это подешевле. Ну, попробуем им. Мастило силиконово, проникаюче. Вот, видно вам, не видно, откуда вам так показать, куда я там его запихиваю, ну, в общем, как-то туда. Ну, не знаю, посмотрим. Давайте заведем, порулим. И когда буду ехать в город, также посмотрим, что будет. Ну, вроде нормально. Вот, скрипит руль. Ну, в общем, как-то так. Скрип прошел. Точнее, я его убрал. Вот. Сейчас можно рулить себе, не нарулиться. Приятно. Мелочь, а приятно. Кайфарики. И что самое интересное, дамы и господа, то что изначально, когда появился этот скрип, я попытался смазать ВДшкой здесь, где находится сам руль. Разобрал пластик рулевой колонки, смазал
пластик, что-то, блин, смазал в начале, где находится руль, скрип прошел на некоторое время, буквально на день примерно, и снова появился. Затем я подумал, что можно смазать как-нибудь получше. Я взял, значит, что же я взял? Я взял шлангочку, скажем так, с гидроуровня. Перед этим я запшикал там ВДшкой все, подождал примерно там некоторое время, может быть полчасика. Затем взял шлангочку с гидроуровня и в эту шлангочку запихнул туда между рулем и туда самой рулевой колонкой и залил туда масло. Ну, в принципе, опять-таки скрип прошел, все, но опять ненадолгое время, буквально на день, примерно день-два. Что же затем я сделал, дамы и господа? Я, значит, однажды как-то вечером я подумал, блин, надо залезть, глянуть вообще туда вниз, что там снизу находится. И я увидел, и почему-то я так понял, что скрип идет не здесь, где руль, а скрип идет там, на, скажем так, на развилке уже. И там еще такой был, скажем так, пластик, я вам сейчас все покажу, вы сейчас все увидите. И он, скажем так, вылез, я его вытащил до конца, я туда запшикал ВДшки, я его вставил обратно, скрип прошел, уже дня 3 его нету. И в принципе все четко, но даже если вдруг появится нарекание снова на скрип, то я вытащу обратно этот пластик и затрамбую туда уже солидольчика, такой, скажем так, густой смазки, и закрою все обратно. Погнали, покажу, что же там было. Итак, смотрим, что же там было сейчас. Так. Вот он. Пластик. Вот пластик. Его вытащите, запшикайте его туда внутрь ВДшки, и скрип пройдет. Ну а если же снова появится, тогда высуньте обратно эту колбочку пластиковую, затрамбуйте солидольчика. По максимуму густой смазки туда затрамбуйте, и все, скрип пройдет.